ребята, время после обеда уже, около 3 часов. Сейчас пойдем на воду. Ребят, мы сегодня здесь просто наслаждаемся природой. Смотрите, какая красота. Ну, где вы еще такой вид? Просто вид на миллион. Сидим, кайфуем, отдыхаем, жгем костер, дрова рубим. Ну, блин, вот такой отдых у нас сегодня. Природа, лодочка. Вообще красота. Краник, давай. Куча всего выдумывает. Ребята, смотрите, какой красавец. Лёш, судака возьми домой. Семью накорми. Красавец. Ну уже солнце село. Вот на... А? Ну. Смотри, он с русла берет, получается. Издалека взял. И хорошо взял. А, так что, пакет же у нас есть. Ребята, вот такого окунька зацепил. Ставить на груз? Да, наверное. Выкидывать все будет. Ну, нас немножко стащило сейчас. Блин, получается, вот утро надо тогда с таким же макаром начинать. Есть. Ага, блин. Ну-ка, кто там? Возьмешь подсаком? Да. Ох, окунь какой хороший. Леша, возьми. Давай. Есть! Ура! Ребята, вот они, горбачи тавдинские. Блин, ох какой! Да, опять в том же примерно месте. Смотри какой. О, конь, реально конь, ребята. Блин, и что я снимаю? Ребята, реально конь. Смотрите какой.